Такс. Бабка без квартиры. Бабка без квартиры. Бабка никогда не была приятной, кормила внуков гнилым шпинатом. Была вебкам звездой, порноча охрала у детей самокаты. Она проиграла в карты хату, все квадраты соседу и брату. Наверно, пора позвонить адвокату, а может, помогут внучата. Бабка без квартиры, ну кому ты нужна? Со своей ублюдской рассадой говори, что никому ничего не должна. Но и тебя нам из хаты не надо. Считаешь себя ребенком цветов, свободной старушкой этого мира. А мы считаем, что это не так. Иди ты в жопу. Бабка без квартиры. Бабка без квартиры. Тебя не пустит кряхтеть, пердеть. Подруге нельзя, ты ее мужа отбила, и муж не откроет, ты его отравила. В коробку не влезет твой жирный зад, и твой говёный сервант тоже не вариант. Бабка без квартиры, ну кому ты нужна? Засунь себе в жопу свои оладьи. Ты стрёшки, старушка, не так уж важна. Наша бабка говно, пишут внуки в тетради. Ты думала, жизнь — это радуги свет, движение вверх под то звуки лиры. Но оказалось, что ты не права, пожуй как кашек. Бабка без квартиры. Бабка без квартиры. Казалось, что выхода нет, но тут ей на улице дали буклет духовной общины, солнечный свет, что души спасает. Уже сотни лет они пригласили ее на обед, дали ей хлеба, укутали в плед. И добрый верховный жрец Филарет послушал бабулю и молвил в ответ: бабка без квартиры, ну кому ты нужна? Нет, без недвижки, пути к просветлению. Карма бомжихи, страданий полна. Для душ нищебродов нету спасения. Уёбывай нахуй из храма цветов, из нашего светлого, доброго мира. Хотя подожди, верни-ка нам плед, а теперь убирайся. Бабка без квартиры.